сестрой... Ты что меня ударил? Мы с сестрой говорили. Ну и, короче, там мы обманули сестру. Ее же нет, когда мы сейчас снимали. Это не лампочка, это виднозвонок. И, короче, говорили, мы посучили, мы пранканули ее. И потом мы просто заблудились в лесу, и там не было дороги. 5 минут была дорога, а теперь нету. Представьте дороги. А сейчас так мы сделали. Просто зашли в лес, и зачем так? Может, нас друзья обманули? Не знаю. Офигеть. А друзья называются. Просто офигеть. Ой. Блин, может, нужно набраться на... А там клещ, блин. Это, вот смотрите, вот это вообще офигеть. Это что такое? Это вообще... Вот здесь по паутине офигеть. Смотрите. Вот вообще, вот глаза, зубы. Да, зубы потрогаем ему? Трогай. А он не сожрет зубы? Ага. Что? Блин, я прям сотнулся. А если упадет на землю, он разбьется? Ну да. А почему? Это же кость. Ну она уже давно, наверное, не знаю. Офигеть. Она уже зелёная. Смотрите, видите там, как там что-то здесь написано? Смотрите, Не печалься, не грусти, елки-палки похрусти. Не печалься, не грусти. И вот, я не знаю, это какой-то, что это? Грузовик или что это? Наверное, от грузовика. Кузов. Офигеть. Там похоже... Самолета. Правда? Кабинка, да. Офигеть. А что значит там написано? Не грусти, не это. Не делай. Офигеть. Блин, и как нам теперь пробраться? Офигенно. Ладно, можно уходить пора отсюда. Не знаю, ну давай. Погнали. Давай. Знаешь, как выход? Знаю, мы идем Выход сюда направо поворачивай. Да, Это не наша собственность. Блин, быстрее!